Всем привет, друзья! Прошло 1,5 года с момента, когда я запустил работу измельчителя из этой болгарки. Ну и вот по истечению 1,5 года, значит, первая поломка произошла. В последнее время начались подхлопывания такие характерные для щетки. Ну и решил посмотреть, что с щетками. Для этого мне не нужно было снимать болгарку со станины, потому что они меняются элементарно. Вот здесь откручиваются две гайки, одна с одной стороны, другая с другой стороны щетка. И заменить. Но я раскрутил щетку, посмотрел одну. А щетка-то, собственно, вообще выработки практически нет. То есть, нормальная щетка. Все, поэтому я решил отнести в мастерскую болгарку к своему знакомому. Ну и уже тогда раз отнес, решил, чтобы полностью мне ее разобрал, посмотрел на все детали, механизмы, которые там в ней есть, как она, в общем, за 1,5 года себя износила, в непрофильной работе, да, то есть она не работает у меня не так, как она предназначена была изначально, работает как бы двигателем для кутера. Ну и выяснилось, да, все-таки это была щетка, но не износ щетки, а вот поводок щетки оборвался. Каким образом это случилось, почему оборвался поводок, как мне сказали, что самое вероятное это то, что заводской брак, то есть на заводе что-то там было. И 1,5 года этот брак держался, и потом начались эти подхлопывания. То есть она не отгорела, ничего, просто оборвался поводок. Значит, некачественная была щетка. С щеткой все понятно. А далее как бы разобрали всю болгарку и провели полную диагностику. Я хочу рассказать, что, значит, вся механическая часть болгарки, состояние абсолютно новое. То есть они разобрали, они удивились, меня удивили. Но это новое, выработки нет. То есть здесь что, собственно, механической части. И якорь на 2 подшипниках, да, то есть эти 2 подшипника на якоре стоят, нижний и верхний, и 2 подшипника на валу стоят тоже. Здесь подшипник и снизу подшипник. То есть все подшипники в отличном состоянии. Внутри подшипников смазка чистая, то есть нормально. Далее шестерни на редукторе тоже без выработки. Нету в самом редукторе ни стружки, ничего, тоже чистая. Смазку мы поменяли, вымыли старую, поменяли, хотя она тоже нормальная была, раз уже завезли. Так что механическая часть это очень порадовало, то что выработки никакой. То есть если по профилю бы работал я этой болгаркой, да, то есть на основной своей работе я работал болгарками. Болгарка, если работает каждый день, там хотя бы полгода щетки меняем, и уже год, там уже она расшатана, и подшипники расшатываются, вырабатываются. Причем не имеет значения. Импортная, там наша, может какая чуть дольше, какая чуть меньше ходит. Но смысл один. А так, как двигатель в кутере, не профильная, вполне себе хорошо на себя показывает. Единственное, почему так, да, все мы пришли к общему выводу, что за счет того, что она жестко стоит, жестко закреплена на станине кутера, да, за счет того, что на ножевом валу тоже стоят 2 подшипника и как бы не дают расшатывания, то есть вал, не знаю, у меня пойдешь в гараж, возьмешь болгарку, там на всех по чуть-чуть люфты есть. Здесь при такой активной работе и нагрузках вообще нет люфта. То есть механическая часть в идеале. Неприятный есть сюрприз, это по электрической части. По электрической части такой нюанс. Обнаружили прибором они. Есть, значит, межвитковое маленькое замыкание. То есть оно никак его не видишь визуально. То есть мы его уже там проверяли, все, ничего не дымит, ничего не замыкает, работает отлично. Но прибор показал, что маленькое межвитковое замыкание все же присутствует в ней. Это могло произойти. Причин несколько было названо. Первая причина из-за щетки, то есть обрыв был, подкорачивало, и это отразилось. Мне маловероятная причина, тем не менее такая могла быть причина. Значит, вторая причина,
это регулятор скорости. То есть там у меня регулятор скорости стоял, вы помните, он сейчас стоит. Вот. И поначалу я как бы им баловался, включал на загрузка была фаршем и на малых оборотах пытался там разместить этот фарш в самом начале, чтобы воду впитала, чтобы не брызнул фарш, вода не разбрызгалась под чашей. Потом я перестал это делать, стал палкой просто размешивать, на видео видели, показывал как. Вот. Так что это вот вторая, уже явно такая похожая причина. То есть это скорость, ни в коем случае на малых оборотах нельзя мешать фарш в ней, только на максимальных, то есть, я уже говорил и в личных беседах, и ребятам отвечал, и, по-моему, в комментариях даже писал, что не нужен регулятор скорости ни в коем случае, потому что вот только максимальные напрямую обороты для измельчения нормально будет, а на малых оборотах, сгорит она. Вот, так что это вторая, я считаю, такая весомая уже причина. Третья причина все-таки, наверное, нагрузки. В последнее время я эксплуатировал ее от 10 до 14 килограмм уже на ней измельчал. То есть, как бы, тоже нагрузка приличная. Тем не менее, мы будем ее назад устанавливать, ничего не ремонтировать, не менять якорь, все, она работает, то есть мы ее проверяли в мастерской, замечательно она работает. Я еще раз повторю, что это, короткое это замыкание межжитковое, это установил только прибор там какой-то у них, вот, и какая-то там малая часть, в общем, сказали, ставь на место и работает. По сути, конечно, даже ремонтировать бы, если бы я не проводил это как бы в качестве эксперимента, то есть если бы просто работал на ней, измельчал, вот, и такое случилось, я бы ее уже не ставил, я бы ее им отдал на запчасти, взял бы новую. Там новая стоит 5000 такая, да? Да, 5000, она сказала, мне она стоит сейчас, тем более они снимают ручку и регулятор скорости штатный, который на ней стоит, он мне как бы не нужен. Вот, и вообще за 4000 получается. Вот они мне ее дают. Но объясню, что по сути, если перевести в денежный эквивалент то количество колбасы, которое на ней было сделано, сосисок, сарделек, вареных колбас за эти 1,5 года, как бы на эти деньги можно было купить столько болгарок, что можно было построить, наверное, небольшой сарайчик и в этот сарайчик еще и забить полный этими же болгарками. Так что вообще смысла нет делать. Просто выкинул, поставил другую за 1,5 года работы, вот, с активной работы, повторяю. Вот, но тем не менее, как я сказал, будем ее ставить назад и уже до конца ее добивать, смотреть, сколько она еще проработает и как она себя будет в дальнейшем показывать. Про болгарку вроде все рассказал. А поскольку уже разобрали, то полную делаем диагностику всему. Также вот этот ножевой вал мы разберем. Это уже собранный вал, я немножко видео снимаю в обратную сторону. Вот. Сейчас мы в гараж перенесемся, там займемся этим валом, посмотрим, как он себя чувствует за это время. Итак, корпус у нас, корпус подшипников. Значит, я отвез токарю сам подшипник. Вот. Учел, что здесь нужны отверстия для крепления его к столешнице. Поэтому задал ему такой размер. А внутренний размер, где-то 17, сотки какие-то. Это уже токарь сам знает. Вот. И он под эти подшипники вытащил, значит, мне здесь отверстие для запрессовки подшипника. Вот. Здесь, значит, изначально, я в видео, которые раньше были, говорил, что сначала был один подшипник, вот, стоял, потом понял, что нужно 2 их ставить, и, следовательно, заказал второй корпус, вот, уже меньшего размера, опять же, для этих отверстий, чтобы было место. Вот, и между собой просто потом сварили 2 корпуса, вот, так, получился такой двойной. Вообще, изначально, конечно, цельно сделать, да и все. Вот, собственно, по корпусу все. Теперь по подшипникам, значит. 1,5 года, да, получается, отработали подшипники. Что есть небольшой люфт.
подшипника небольшой, хотя на вращение вполне себе нормально. Второй, в принципе, такой же люфт. На вращение тоже, в принципе, никаких заеданий нет. Ну вот интересно новый посмотреть подшипник. И как итальянский. Ну это вроде на самом деле. Наверное, тот же Китай. Так, а здесь у нас тут металлические были. Здесь резиновые наставки. Ну вот на люфт, да, люфта нет вообще никакого. Абсолютно никакого люфта нет. Значит, все-таки... Хотя не факт, могли быть эти изначально с люфтами. В общем, когда покупать их, надо повнимательнее отнестись к самим подшипникам. Качество разное, цена тоже. По-моему, от 70 рублей этот подшипник. Он 17 у него внутренняя и 40 наружная. Вот. Повнимательнее, они изначально не все одинакового качества. Но вот эти прям, да, без люфтов абсолютно. Мягкое вращение. Кстати, вот вскрыть, посмотреть смазку в старых подшипниках. Ну, поближе вот так свет. Ну, есть смазка, ну, практически можно сказать, что она уже негодная. Чуть-чуть там она есть. Да, есть. Вымывается смазочка из них. В принципе, я хочу сказать, что вполне эти подшипники еще будут ходить. Я их выбрасывать, наверное, не буду. Ну, люфт есть, но незначительно. Вот. Просто их промыть, залить новой смазкой, закрыть и будут работать. Вот, я купил новые. Думаю, раз уже делать полную ремонт, то лучше поставить новый. Раз уже залез сюда. Сейчас мы вскроем новый подшипник, глянем. Есть смазка, смазывают они их. Просто бывало такое, что я покупал новые подшипники, не обязательно для кутера, там, для других каких-то вещей. Вскрывал, чтобы посмотреть смазку. Смазки там не было вообще. Ну, здесь есть смазка. Да, здесь, пожалуй, здесь смазка нормальная есть. Добавить, может, стоит. Да, я, наверное, добавлю смазки туда. Чуть-чуть еще. Это специальную смазку покупал также для подшипников. Немножечко подобавляем. Видимо, ну, попадает влага сюда в подшипник. Я там показывал на видео предыдущем. Такая, так и назвал ее, условная защита подшипника от влаги. Влага попадает, ну, при мытье, вал ножевой там моешь, и конденсат, кстати, под чашей, естественно, да, под чашей холодная, фарш, а снизу тепло, и конденсат и каплями также туда попадает. Вот, ну вот в этот раз буду собирать, у меня там идея появилась, прокладку подложить как силиконовую с другой стороны, ну, не знаю, посмотрим потом, как она будет работать. Мне кажется, что будет получше, чем в этих. Ну, добавили смазки. Так. И закрываем. Смазку я с одной стороны добавил, здесь двух можно смазывать, ну, она просто распределиться потом, уйдет на нижние туда шарики. Все, тоже поступим с вторым подшипником. Мы протерли и приготовлю их таким образом, будем устанавливать, чтобы кверху смазанной, куда я смазку добавлял, поставим ее сверху, что она будет вниз опускаться, эта смазка при работе. Так. Ну, в общем,
Если вы ни разу их не прессовали никогда подшипники, понятия об этом не имеете, ну, лучше, конечно, пригласить на помощь человека, который хотя бы раз этим занимался. Собственно, ничего сложного абсолютно нет в запрессовке. Ну, вот. Можно запрессовать, отнести в автомастерскую, любую, где ремонтом ходовых занимается, у них там есть все приспособления, ну, пресс, на прессе, это буквально минуты дело и запрессовать. Вот. Если нет такой возможности, или просто есть желание самому постучать молотком, там пару матерных слов вспомнить, то можно и самому запрессовать. Собственно, смотрите, как я буду это делать. Трубка такая. Размер этой трубки подобран таким образом, чтобы внутренняя часть подшипника на нее ложилась. Вот. Сначала запрессовываем так. Если он будет вал стоять так, следовательно, наоборот. Вот. Сначала запрессовываем подшипник на вал, оба подшипника, а потом уже с подшипниками вместе запрессовываем в корпус. Значит, надо идеально ровно выставить, как только можно, ровненько. Если на перекос, он просто не пойдет. Выставить подшипник. Вот. С моей стороны, мне кажется, ровно получилось. Вот. Далее вот так наставляем. И молоточком его туда. Впихиваем. Потом переворачиваем, смотрим. Пошел, не пошел. Ну, вроде ровно. Вроде бы ровно. Да, ровно. Значит, должен потихонечку туда заходить. Так, только, наверное, опять переместить с доски на металл куда-то на железную поверхность. Вот. И продолжим. Сильно не надо включать так. Да, вот он пошел. Вот смотрите, видно, да? Выходит. Раз он сюда выходит, значит все, как говорится, получилось. Продолжаем. И вот сюда четко. Да, чтобы ни в коем случае вот сюда в шарике вот эта трубка не попадала, а именно вот только на внутреннюю вот эту часть. Прошел побольше, я молоточек чуть-чуть взял поудобнее, потяжелее. Продолжим. Так, ну вот. Один засел. На место сел. Крутится. Все хорошо получилось. Сейчас то же самое проделаем со вторым. То есть, вот второй наживили. Вышел. Если он вышел, здесь вот край, да, ровненький. Значит, все, значит, смело потом его запрессовываем. И потихонечку догоняем. Так, ну вот. Поставили оба подшипника, запрессовали. Все. Я, кстати, забыл, сюда бы желательно было вкрутить болтик короткий резьбой, чтобы вот эту начальную не забить резьбу. Ну, она не забилась у меня сильно, ну, чуть-чуть есть, вот тут край повредился. Ну, это пройду болтом, она будет нормально. А вообще изначально закрутить болтик, чтобы резьбу не повредить, чтобы вот здесь до конца только он закручен обязательно был. И если не прессом, а так вы стучите, то обязательно надо это сделать. Вот. Ну все, теперь нужно запрессовать его в корпус. Вот вал на подшипника прессуем корпус. Значит, вал у нас сверху будет смотреть вот таким образом. Вот так вот. Вот. Тоже стараемся идеально ровно поставить. Для этого вот такая труба уже понадобится. Вот. Как можно. Вроде ровно. И потихонечку.
лицо. Да под лицо. Ну вот. Уже ножевой наш блок. Вернее, не ножевой блок, а вал ножевой. Запрессован. Так, ребята, и поскольку я не показывал, как я снимал, то есть сборку показал, а съемку, ну, как снимал, я не показывал изначально. Вот. Собственно, еще проще, чем собирать. Вот такой съемник у нас. Это автомобильный, не знаю, шаровый, по-моему, не помню, для чего. Вот. На вал ставим. Все, натянули. И выдавливаем вал при помощи. Я не буду выдавливать, только что установил. Ну, вообще, вот. И крутим эту штуку, струбцину, и вал выходит. Обычно у меня вал выходил. Может и с подшипниками выйти, но тогда уже подшипник отдельно выдавливает. А так в основном сам вал из подшипников выходит. А потом подшипники вот таким же методом, как я показывал, забивал, таким же методом выбиваются эти подшипники. Также наставка ставится на трубу и сверху потихонечку они выходят. Ну, все. Поехали устанавливать. Для начала установим ножевой вал. Вот. Накручиваем его на болгарку. Штопор болгарки. И на вал болгарки аккуратненько. Пошел. Так. Пойдет легко. До конца. Чуть-чуть его подтянуть. До фанатизма не надо, потому что на закручивание все затянется. Вот, все. Изначально планировалась вся эта конструкция так, чтобы можно было все быстро снять, поставить, чтобы ничего не мешало ни к чему. Так что с этим тоже как бы справились. Так, ну что, сейчас будем устанавливать. Вот идея, которая была. То есть вот такая силиконовая прокладка. Сюда у меня вот здесь стояла, там на видео видно. Вот, я подумал, что мне не помешает еще и вторую прокладку эту, такую же, установить вот сюда. Вот, чтобы более защитить подшипник от влаги. Посмотрим, как это будет работать. Так, ну устанавливаем. Заводим. И нажимаем. Так, теперь второй болтик. Вставляем с этой стороны. Вот так, вручную пока. Все. Теперь, значит, посадим и установим. Прихватываем ножевой вал, прикручиваем к столешнице. Вот. Ну, пока не до конца. Просто все пока наживляем. Потом, когда проверим, что все на месте, тогда уже будем затягивать. Чуть-чуть. Вот. Так, ну смотрим. По центру стоит вал. Да, вал по центру. Все. Там снизу.
Тоже нормально. Ну, все, собственно, затягиваем. Ну, и здесь хомутом еще подкрепливаю. Думал, другое какое-то крепление. Ну, посмотрел, хомут. Самое простое, самое удобное будет решение. Все. Собран аппарат полностью и готов к работе. Ну, сейчас электрическую часть подсоединим, запустим. Вот, подсоединил электрику, естественно, уже без регулятора скорости. Запускаем, проверяем. Все отлично, все работает. Друзья, ну и несколько советов, если вы будете использовать в качестве двигателя для кутера болгарку. Несколько советов таких, чтобы она подольше проходила. Значит, первое, температура окружающей среды, где она у вас будет работать. То есть, если у вас там 40 градусов в квартире или там на кухне, где вы там готовите, вот, то это очень плохо повлияет на работу. То есть я, допустим, включаю здесь сплит, как, ну, естественно, 20-25 градусов нормальная температура, но это зимой как бы, а летом жара поднимается, все, и включаю сплит, и при этой температуре измельчаю. Вот, потому что внешняя температура очень зависит на двигатель. Теперь по поводу фарша. Фарш закладывать лучше температурой, максимум 3-5 градусов, не ниже. Слишком холодный фарш, он как бы забирает лишнее время работы болгарки. Дольше она работает, соответственно, больше нагревается. То есть вот как бы 3-5 градусов нормально. Это как раз то к 12 градусам готовности как раз у вас уже будет готовая эмульсия. Вот. Так что не стоит холодный слишком закладывать. Ну, потом по времени измельчения. Вот самое первое измельчение, пока она еще не работала, 2 минуты. Нормальное измельчение. Потом по минуте. Измельчаете, ну, до того, как достигнет 12 градусов. Ну, оно и раньше бывает, приготавливается. Зависит, конечно, от фарша, от самого, что именно, какой фарш вы туда заложили. Вот. Я имею в виду, что не нужно, допустим, делать так, там у вас 10 градусов, да, фарш, вы решили до 12 догнать его, измельчать. Вы включили болгарку, да, и сидите, ждете, пока будет 12 градусов. Нет, измельчайте по времени. Минуту поразмельчали, дали ей отдохнуть. Вентиляторы там дополнительные, они ее студили, там все. Потом еще через какое-то время, ну, следите за температурой. В основном на таких количествах, ну, вот у меня 42 литров фарша, ну, чаша. Фарш я закладываю, ну, я уже говорил, там, до 14 закладывал, ну, это займет чуть меньше полчаса, так, полчаса максимум. Нагревается он довольно-таки, ну, долго. То это не маленький блендер, где вы не успели включить его уже температуру. Здесь долго нагревается, он есть время ему измельчиться, позволяет время измельчиться ему. Нормально. Ну, такой совет. Да, по поводу регулятора скорости я уже говорил, не нужно. Здесь ни в коем случае он не нужен. Он только вреден. Вот. Ну, его можно установить и включать в отдельных случаях. Допустим, тем летом мы очень много томата. И соседям измельчали, кому только не измельчали, просили. Вот томат, ну, шикарный получается в ней томат. Там, да, там я скорость меньше делал скорость. Вот, и как бы, чтобы сильно оно не разбрызгивалось. Хотя чаша плотно закрывается. Тоже не особо нужно и даже для томатов, для икры эти регуляторы. Ну, на этом, наверное, все. В общем, если хорошо, правильно пользоваться этой болгаркой, то вполне
Вполне нормальный двигатель для кутера. Всем добра и позитива.